Всем привет, я Макс. Наверное, вы меня видите, но сейчас будет очень хорошо видно меня. Фух. Костюрик. Ой, как круто. Чтобы меня было видно. Все. Ого! Сейчас будет жарко. Не так жарко. Я в куртке. Я еле замечен. Вот так вот. Короче. Что там видно? А, ну окей. Отделал. Кукурузинка. Так, пак. О, Ир, где наш костерик? Не, я подбросил туда. Ладно. Большой какой-то. Сроса меня. Не, ну не сроса меня, конечно. Чё? Невозможно, тут холодно так. Вкусный костер. О, какой-то салют. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Костерик. Костер. Ну. Что за свет? Вот он, да, прям чуть просвещает. Ну, окей. Тут камера, наверное, отражение. Не знаю, как холодно сейчас. Он заканчивается. О боже, нет. Поможем палочкой. Хиряк. Все. Обыкновенная. Нет. Ну, он что-то искрится. Что это вам, видите? Опылающее все.
Ага. Я тебя не вижу, Ира. Давай станем возле огня. Я хочу наконец-то тебя увидеть. Все. Блин, ну куда ты идешь? Возле огня. Ира. Не кидай в руки. Кроме огня тут, походу, ничего не видно. Опять дискотека. Тынц. Вау, видишь, сколько. Близко и далеко. Сейчас дам. Да, видят. Обожглась? Нет. Что такое? Я потребую. Ладно. Сейчас мы вернемся домой. Вот я раз таки дома. С вами был Макс. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.